Несмотря на перемирие, попасная сегодня утром была обстреляна из градов. А позади меня здание типографии, которое полностью сгорело в результате этого обстрела. Осколки, а разлет... То есть, осколки разлетелись, попали вот сюда, попали в садик. ларек. Дальше попали еще снаряды в садик, засаде, в магазин. На ЖД вокзал, если не ошибаюсь. Да, там даже жертвы Жертвы, есть. жертвы Да, есть. жертвы есть. Мужчина разорвала. Да. То есть погиб? На велосипеде, естественно. Есть погибшие, есть да. раненые, а много раненых. А кто стрелял, знает? Ну, кто? Ну, по идее, как вроде ополченцы. А вот этот утренний обстрел, это, как вы думаете, кто стрелял? Я думаю, что это Нацгвардия, потому что они часто разворачивают это все и стреляют сюда. То есть вы думаете, что Нацгвардия стреляла в да. Я сюда. думаю, что да. Ополченцы, тут половину с работы, работают тут ополченцев. И они будут сами по себе стрелять. Тут а что значит же. работают? А? Что значит работают? Ополченцы, ну, работают. Они с работы, там стоят, воюют. Половину таких. И вы думаете, они будут свои здания обстреливать, те, которые им деньги платят? Люди, ну это смешно. Вы имеете в виду жители попасного? Э, здесь э, половина живут... стоят в ополчении, да. А где еще? Скорая помощь. Больница. Нет, скорая помощь. Станция скорой помощи. Вот это теперь она у меня сгорела за 15 минут. Одни ключи он от хаты вытянул, и то не летит. лежали. Положил в уаза. И на ира поплавались, все поплавилось. Ой, господи, господи, запаска загорела, все Все было, усложено, все все было. А кто-то пострадал? Нет, пострадавших, слава богу, нет. У нас нет пострадавших на здание только пострадало. 9.15, 9.20. Но это было очень быстро. Я сидела там в кабинете, сейчас стекла повылетали. И слышу, что зашипело. Сначала так зазвенело. Я думала, что-то по железной дороге какая-то едет. Ну, груз какой-то едет. А потом слышу, стекла начали дрожать. И я успела выйти из кабинета, посыпали сразу стекла. И сразу мы все вышли в коридор и слышали, что-то шипит. Начало шипеть, вот, и потом некуда было прятаться. А потом слышим, что начало тут уже машины гореть. Начало все стрелять, машины горят. И все, мы попрятались в здании. В коридоре мы были, все сотрудники, и водители, и врачи, и фельдшера, и диспетчер, все были в коридоре. А куда попал снаряд? Попал, крышу пробуем с той стороны, как с Калинова прилетели снаряды. А что такое Калиново? Это а где? Поселок знаю, есть. Да. Вот. А кто находится в Калиново? Да? Не знаю. Кто там находится? Да я даже и без понятия. Я знаю Первомайки ополченка, а у Калинова Но она. Знаю, да, правой стороны. Попросу. Ну, короче, это такие дела. А деньги мы три месяца заплаты получали. Август, сентябрь. Июнь. Без зарплаты, без зарплаты Да, вообще без зарплаты. А что говорят? Да наши руководство будет? мы же сами от были. Угу. Там теперь другая власть. Документы все наши там. Трудовые там. Мы теперь не знаем, кто мы и к кому относимся. А вот говорят, Москаль сегодня был опасный. Да да, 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 да. К вам заезжал? За руку за мной здороваемся, Подходили мы с ним туда, разговаривал. Я руку помыл, надо было года два. Домой. И что говорит Москаль? Будут у вас машины новые? Он сказал, я говорю, ты что, ни на чем вызова обслуживать. А он говорит, ну что он говорит, это меня ждали, говорит, знали, что я проеду попасть, но это готовили мне встречу. Было трое пострадавших. Где? возле магазина «Космос» ну, со слов окружающих, после разрыва снаряда. Мужчина 57-го года рождения, он уже был мертв. Женщина, 82-го, по-моему, тяжело ранена. И мужчина 80-го года, легко ранен. оказали помощь, отвезли в больницу города Артемовск. И жители Первомайска, они у нас Беженцы, беженцы, беженцы да. Жили на парусовке, а шли. Все трое беженцы, да? да? Вот мы, мы были тут, я вот весь месяц плакала, когда обстреливали Первомайск. Плакала. Вот начинаю стрелять, я начинаю плакать. Я не хочу, но оно произвольно, слезы бегут, сажусь на лавочку и плачу. Я представляю, там наши девчата, я, не... вообще, вот слушайте, Первомайск, Первомайск. Там и вот мы люди с Так сложилось, я и там жила была жила мама, и работала были детки. Это вообще Так распах. вот сложилось, там мой дом. Мы теперь живем здесь. И мама моя пожилая женщина, которая всю жизнь работала. Теперь она вынуждена здесь жить. Она учитель у меня. Ну, как бы все у нас было. Ну, ну по нашему пониманию, по нашим возможностям. Теперь мы оторваны от всего мира. Мы у нас нет ни жилья, ничего у нас нет. Работаю я здесь. Я не могу ни домой попасть. Мы на один Чтобы день не прекращали работу ранее. и под обстрелом мы мы стреляли. Мы видели всех раненых, мы видели всех убить. Это очень тяжело. И... Ну, это морально очень тяжело. Но мы все это видели. Не знаем почему этот Донбасс вот это летало, назвали сепаратистами, и террористами и непонятно чем. Вот я 61 год мне. Я никогда никому не сделала ничего плохого за 50 да, вот лет. Вас на... И вот это называет, теперь вот по... вот сепаратисты. Террористы, какой я террорист? Я всю жизнь террорист. Я не стрел. террорист. Я не террорист. Все хорошо. Нам нужно постеплить окна и восстановить отопление. И машины. И машины. Хотя бы хотя бы хоть какую-нибудь каличную, чтобы она ездила по городу. уже и дальнейка будет ездить. Потому что, ну вот, вот представьте, люди обращаются, а мы ничего не можем. У нас же район. Ось так зараз виглядає гараж швидкої лікарні швидкої допомоги в місті. Попасно згоріли майже всі автівки, крім ось цієї одної. Вона, власне, встигла вивезти важкопоранену жінку, в неї розірвався снаряд біля неї, але чоловік таки помер біля цієї жінки. І от це фактично єдина машина, яка залишилася тут, у цій лікарні. А что случилось, как это попало здесь сюда? А да, мы не видели. А оце от, пачка чая, ва, в, в, да. вот пачка чаю попала в. Спасла. Спасла вас пачка чаю. Так да. продавщица. Девочки, 19 лет моей дочке. А часто обстреливают город в последнее время? Во время перемирия. Да каждый день. 5.56. <свист> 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 Я такая. <свист> прилетела к нам и летает хорошо а потом ракета шур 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 блин туда на ВРЗ сюда блин на это А с какой можешь? стороны летят ракета с Первомайска три секунды да какой три секунды что вы мелите блин а вот вы откуда? хоть знаете, блин, с Первомайска? Я бы таких людей поубивала, а точно нет, как и вы, нет. блин. С Первомайска или Если оно тут две секунды и упало. С нет, леса, нет, они срубощянского срубощянского леса. сидят под лето. Бы... Если вот тут то сразу... А, не сюда. сюда. С Рубощанского леса, вообще? блин. Что? Я бы таких Чтобы людей завели. поубивала бы, блин. Все тут рядом. Сепаратизм. При и малому честно, ради приколы кусочек отколупать. От чего? От снаряда? Ну да. На малому. На вокзале, а, да? а где да? На вокзале? Ну, ну, да, ну, ну, там вот, да. А, а наши тебе кусочек от снаряда? Просто на а? Ну, хочется там малому. Ну, ну, да, ну да, и там кусочки. Волчек, ай да определить. определить? ты у нас, да, а умный... ага. нас артиллерий. А. Хвостовик а. это? Ну только лица да. не показывают, что да. поделится, ладно? Нашим, наши, наши. Наши, да, наши. <свят> <свят> да, ну, я не боюсь. Вы не боитесь, <свят> а я боюсь, не надо. Это град, да? Да, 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 вот это именно град, да. сколько ты это металл титан. Прилетела оттуда откуда-то. Откуда? Со стороны стороны Первомайска. А что там находится? Как? Где? Блокпост! Что там находится? И... там находится? Кто там находится? и вообще-то, вот эти ополчения если что. Угу. Это они оттуда и по нам бьют. Да. Скорее всего. Да. Да. Такая вещь. Прилетела к нам сюда. Да, да, там, уже вытянули. На городе, да. А. а. где, где? А на кой бы себе? Ну, если покажете, мы вообще, я вообще тогда расколупаю. Хорошая машина, тяжелая. Ну да, да, вес. Да, если... 嗯，对，就这意思，就这，就这。 Скажи, Вить, Вить, Вить я, кстати, был у тебя в огороде вчера, я видел, где у тебя бахрин. И сегодня, повторно стекла повылетали с рамами. Откуда там На за базе запаса, я таки в рельсах что Только за сперва, ну, он, я им все, давай хану, проедем, блядь. Я говорю, я говорю, очень счастливый, уже можно, на третий раз не надо, наверное, белую простынь брать и не ложиться. Не Тапочки забыли. С 6 числа только собирались. Не было детей. Мы ходили на работу, уже говорю, занимались ремонтом, но детей не было. Не знаю, как принимать. Собирали собрание, решили, что дети что будут приводить родители, И как только начинается стрелянина, сразу же идти забирать этого ребенка. А как ты успеешь и как ты узнаешь?